Всем привет, с вами я, Ваня, и сегодня я вам покажу, как сделать камин в Майнкрафт. Pocket Edition. Заходим в Майнкрафт, выбираем наш мир. Так, вот он, сейчас возьму его. Вот он. Вот, сейчас я вам покажу, вот такой вот у нас каминчик сейчас. Вот такой. Сейчас мы, вот здесь можно включить его и выключить. Сейчас выключим. Значит, для камина нам понадобится кирпичи. Раздатчик, кнопка, можно каменную кнопочку лучше, каменная лучше. Значит, берем тут каменную кнопку, редстоун, и я не помню, что там еще надо. И так, давайте начнем строить. Значит, мы строим вот тут вот так вот. Раз, два. Еще липкий поршень нужен. Подождите, липкий поршень, вспомнил. Липкий поршень. Сейчас вот делаем тут такую штуку. Так. Ставим, значит, его вот так. И еще нам нужен незерит, камень нижнего мира. Вот. Так. Значит, теперь раздатчики идут в ход. Раздатчики у нас уже были это. Так, значит, в раздатчики мы ложим, у нас огнево должно быть, огнево. И еще одно огнево. Простите, это я случайно нажал. Не обращайте внимания на это. Так. Теперь тут закрываем это. Значит, берем тут вот каменную кнопку. И сейчас я вам покажу, как провести здесь редстоун к поршням нашим. Так, значит, мы вот тут делаем такую штуку. Тут закрываем. А тут проводим. Так, наверное, я неправильно чуть-чуть сделал. Нет, тут правильно я сделал. Только там надо чуть-чуть. Так, тут ниже делаем. И так, значит, раз. Да, тут так вот делаем. И туда еще дальше чуть-чуть. Два. Вот тут так соединяем и все. Проверяем, работает ли. Как видите, работает. Это функция выключить огонь. Закрываем. Теперь ставим тут и делаем включить. Значит, ставим мы так же само, так как и там делали. Так, я тут я не там поставил случайно. Тут, значит, ставим. Значит, тут вот так вот, тут так, тут так, тут так, тут так. Там закроем. Там жалко, там надо закрыть. Так, мы не туда пошли чуть-чуть. Сейчас мы сделаем вот так вот. Чуть-чуть продлим здесь вот так вот. Дальше сделаем. И сейчас сделаем, чтобы это все выходило. Так, ой, простите, куда-то я ушел. Так, значит, проводим сюда. Не сюда. Где тут кнопка? Да, туда надо проводить. Сюда. Раз, два, три, 4. Выходим. Так. Тут раз.
И тут раз. Так, теперь пробуем. Пробуем закрыть. У меня эта функция сначала не сразу работала. Так, видите, не работает. Почему? Непонятно. Не работает. У нас здесь есть огнево. Так, ну, я попробую сейчас сделать. Значит, тут сделаем вот так вот. Попробуем так. Так, ну, раздатчики почему не работают? Я вообще этого не понимаю, просто реально. Может это все вот так вот открыть, а? Непонятно, реально. Надо, короче, посмотреть сейчас вот тут. Сигнал идет, но почему-то он не работает. Работает, но почему-то... Давайте сейчас попробуем сделать вот так вот. Непонятно. У меня с этим камином тоже не работало сначала. Ну, давайте тут посмотрим. Вот видите, тут оно работает. Это у меня просто зарядка кончается. Но я не знаю, что здесь мешает, конечно. Не знаю вообще. Реально. Просто непонятно. Может тут где-то, я не знаю. Раздатчики вообще какие-то здесь плохие очень. Попробовать так, что ли? Вот так вот. Не знаю. Работает, смотрите. Смотрите, ребята, они работают. Ну что ж, если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!